Мы вводим военный стан на всей территории нашей державы. Уважаемые члены исполнительного комитета, одесситы, в стране введено военное положение, в связи с этим управление переходит к военному командованию. Что касается задач, которые стоят перед городской властью, мы обязаны продолжать обеспечивать работу объектов инфраструктуры жизнедеятельности города работает городской оперативный штаб. Мы будем информировать одесситов по мере поступления к нам информации. Я в очередной раз обращаюсь к одесситам. Несмотря на то, что привычный жизненный уклад нарушен, просьба проявлять выдержку, не поддаваться панике и помогать тем, кто нуждается в помощи. Я сейчас нахожусь в 11-й больнице, где одесситы, и не только одесситы, приезжают люди из района и массово сдают кровь. Одесса, большевик. Вместе с людьми наводим порядок бомбоубежище. Одесса, 10 минут одиннадцатого. 11 Прошло практически 3 часа после объявления. Может быть, что после объявления, я должен отметить, что это ответственность Одесса готова отражать нападение врага, если такое случится. У нас, у нас героический город. И мы никогда никому его не отдадим.

детское предприятие. Так, как мы там говорили, ниже. Мы делаем все для защиты нашего города. Одесса, держитесь, я. Депр с вами. Очень за вас мы переживаем, но все будет хорошо, я знаю точно. Спасибо, Бай. Шановные Одессы, хочу проинформировать вас, что мы делаем, когда я прошу над системой повещения, она вызывает критику, есть такие проблемы. Мы, над мы готовы защищать свои семьи, мы готовы защищать свой зло. Мы не хотим, чтобы и не позволим никому нас захватить. Эта музыка легкая сюда не спать. Мы находимся в детском приюте в городе Одессе. В приюте находятся дети из неблагополучных семей, те кто нуждаются в государственной поддержке, и мы это делаем. Дети, дети напуганы, дети боятся. Они пока не знают, что это война, но они боятся. У меня вопрос. От кого вы, блядь, нас спасаете?